187-й детский сад Казани стал победителем конкурса в номинации «Национальный костюм». Сотрудники вместе с родителями и детьми смастерили костюмы всех народов Поволжья и устроили показ мод. Мы решили показать моду, показать, чем богат наш народ, именно народ нашего Поволжья. Искреннее состояние души детей может вовлечь их вот в эту деятельность. Они всегда востребованы, потому что это идет от природы. Казанец Рустем Ахметов еще в юности полюбил и овладел искусством создания национальных украшений. Изделия у мастера заказывают уже несколько десятилетий, в том числе известные артисты и ансамбли. Многим дарил, маленький вижу, хорошо танцует, дарю, допустим, там нравится. Все от души должно быть. Ох, и чайные чашки наливаются. На конкурс прислали более 500 работ на разных языках и из разных регионов страны, что отразило всю палитру многонационального народа России. В 5 номинациях – национальное блюдо, костюм, ремесло, танец, песня – по 3 победителя определило жюри. Лауреаты получили по 30 тысяч рублей. Самое главное тут народность, фольклор. То есть каждый конкурсант должен был опираться именно на наследие, что у нас было и что он из себя еще преподносит, вносит в эту красоту. Народным голосованием победителей определили в номинациях «Выбор интернет-аудитории» и «Детская спецноминация». Голосование шло в группах ВКонтакте ТНВ и Шаян ТВ. Во всех соцсетях охват аудитории составил более 200 тысяч человек. В свою поддержку конкурсанты получили более 3000 комментариев. Основная задача этого конкурса – это, конечно же, сохранение культуры, сохранение традиций, преемственность поколений, передача будущим поколениям именно исторических ценностей, культурного кода народов, проживающих на территории Татарстана. Конкурс «Наследие народов» прошел при поддержке комиссии при Раисе Республики по родным языкам. Общий призовой фонд составил более 500 000 рублей. Алия Хайрудинова, Дмитрий Аринин, Алмаз Зиеддинов, ТНВ, Казань.